Но серия про Москву, да. Чуть-чуть у нас конечно, что задовбав. Но это серия не про, як. мы вот тут делаем снежкой, вот тут вот что-нибудь делаем снежкой, а подъятель Нама впускного полностью все снимал. Скучный вообще процесс, я кажется, все делаю. Впускной сняв, выпускной ось сняв. Генератор, карбюраторы, трамблер и сифа какая-то. Больше ничего не открыто, но тут а, всю головку сняв. Здесь цепка, а, посмотрите двойная. Все я знал, что она двойная, но в очень плохом состоянии. Она шумит. А такого не должно быть. А сейчас пост в Ютубе выложу. Не знаю, что а ага, вам заходим в Москву. Такие будут комментарии. Типа без бампера там поставь бампер. Поставь бампер, поставь бампер. поставь бампер. А, кстати, пороги снял. Я забыл сказать. Поставь бампер. Это ногой случайно так вот. вот. И разварки купай. Разварки купай. Вот это вот. Ось я я стукнул Луся. Легонечко стукнул. На да какие нафиг разварки? На Во-первых, она не на учете. Старые номера. Вообще. Пампер. Вроде бы такие законы, что можно даже без бампера ездить на 12-5.1. Вроде бы... Старше 30 год. И... 30... Ну короче 40. 40. Старше, Не знаю. Почему то. Нет, в салоне я ничего не делал. Также сала пахнет, кстати. Москвы воды на на вот эту, вот это вот усё. Я же первый раз тут, а. Я, вообще тут я иду в первый раз? Ну да, вот, вот регулировка э -э, цепка. Тут вот болтики регулируются. Все в масле, она постоянно писает. Вот тут вот, кстати, охлаждайка находится. Еще охлаждая двигатель. Она вчера опять пописала, я не знаю. Радиаторы, вот там вот усе стоит, я ж вообще покажу. Все и вот и вот, да, впускной, вот он, Ц... а, стартер, точно этот стартера, и вот это. Так вообще не должно быть. И, и кстати, я оторвал, да, железную трубку. Она на бачку осталась в трубке. А, дальше буду разбирать, что ля-ля. Всю охлаждающую жидкость. Вот. С радиатора. А, сейчас буду дальше раскручивать так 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 сделаю. вот так вот ну короче а руки у меня пока что грязные не знаю как это называется шестероночка будет цепочек снял выхлоп ладно я уже покажу что снял выхлоп вот нету выхлопа. Нет, нету. И резонатор нет. Вот, кстати. Все, кстати, тут, тут тоже айчки по Вот так. Сейчас вам покажу. Вот. Ключ. Брав. Ну и, и дальше держался. Пошел. Физика такая, что чем дальше, э, чем длиннейшая трубка, чем... Поэтому вот так вот, прав. Вот так. Право я откручу. Чем легчеша трубка, чем... Э, моя просто запись оборвалась, чем легче крутить, собственно. так короче, коробку с темностью. Тьма... Туда. Отсюда закрываем. Так, ну что ж, ветер и дождь. Ну а тут так, вот снято усе. Вот это вся ГБЦ. Все снято. Давно я, кстати, снял. Не, не, давно. Витер, это что? Капец, какие. Вот он лежит, и радиатор, и все Показывал, вроде бы. Прикладка под ГБЦ и фильтру Там, то вот. Ой, бог ГБЦ. тут ничего интересного. Нема. Вал. Вал. Ну, тьфу, коленвал. Вот. Блин, я уже вымазал все. Ну, ладно. Впускной, выпускной снял, санатор там все. Короче, в принципе, ничего не изменилось. Я снял как сказать. Когда? Ну, помнишь, колесо трейдики сделано в следующей серии. Или даже не в серии. Вот это поменяю, потому что, ну, реально. Каждое колесо скипапа там обвив красный, е yeah, фигня, О, суппорта, барабаны, ну как это выглядит, да? ну как это выглядит, вообще? Тут у тебя мои горы сделаны, вообще про выгляды, это меня нифига не слышно, будет. ну все равно это просто офигенно. А вот мы их такой штукой удобно, удобно. Ну и всем пока, дождите новой серии про москов, как я его разбираю. Всем пока.